Святий, який нас засвіти, і, і той, хто нас і веде. Тому що, як ми самі, ми люди, ми можемо блукати. І частіше це буває, коли ми блукаємо своїми путями. І зачастіше це буває, коли ми не бачимо Божої руки і не навчилися Його благодарити. Я буду далі переключатися на своїй на Ніколаївський. нам удобно так. Но слава Богу, что мы все братья, что мы все сестры. И я думаю, что у нас нет этой такой какой-то, э, что это граница только вот в языковый барьер какой-то. Он не должен нас как-то друг друга приниживать. Слава Богу. И такая тема, я буду тоже кратенько говорить, потому что и правда у нас время, но все-таки где-то у нас есть свои дела. Но хотелось бы тоже поговорить, потому что я думаю, что это актуально и сейчас и для нас. Потому что это было, то, что я сейчас буду читать, это было с теми людьми, которые были с Иисусом на протяжении всего его земного пути. Но тем не менее, тем не менее, а были определенные обстоятельства, которые происходили в их жизни. Это Марка, 12, 16 глава. Мы все ее читаем с первого, прямо с первого стихотворения. Мы все ее знаем, эти события, которые происходили. Я зачитаю несколько стишков. О прошествии субботы Мария Магдалина и Мария Яковлева и Соломия купили ароматы, чтобы идти помазать его. И весьма рано в первый день недели проходили к гробу при восходе солнца и говорили между собой, кто отвалит нам камень от двери гроба? И взглянул, увидят, что камень отвалены, а он был весьма велик. И такая тема как бы небольшая, кто отвалит нам камень? Кто отвалит нам камень? И мы видим, да, эти женщины, они были вместе с Иисусом Христом на протяжении многих дней. И они видели те чудеса, которые происходили. Они видели все то, что делал Иисус в их жизни, что делал с ними что делал с народом, что происходило, как люди были, были накормлены, большое число людей. Но тем не менее, идя туда, идя туда, они говорили в себе, кто отвалит нам камень. По-человечески мы смотрим на какие-то определенные проблемы своими человеческими глазами. Да, мы ходим с Богом, мы Ему доверяем, мы говорим, что мы верим в Него, но приходят какие-то определенные проблемы, и перед нами восстает этот большой камень. Этот камень, которым мы не сможем его отодвинуть. И мы думаем, кто его отвалит? Кто его отвалит? Бывает в жизни, я не скажу, что я с детства верующий. Да, я не с детства верующий. Но в своей жизни, когда я был, и я думал, что я силен. Я силен сделать определенные дела в моей жизни, бросить там какие-то определенные греховные дела. И я думал, ну что, что у меня нет силы воли? Есть. И на какое-то время, на каком-то протяжении времени я этого не делал. Я этого не делал. Но опять этот камень на меня падал. Опять этот камень, эта проблема, она передо мной останавливалась. Но когда пришел к Богу, когда пришел к Богу, он отвалил этот камень. Он отвалил эту проблему. Потому что он силен это сделать, как мы сегодня уже слышали. Мы помним ту историю, когда он был в лодке с учениками. Он был вместе с ними, он спал на корме. Пришел сильный ветер, пришла сильная буря. Что делали ученики? Они, как обычно, как любой рыбак искали, какой выход себе найти, что делать. Может быть, где-то и якорь не знаю, понимать, что и якорь нельзя кинуть, и весла, может быть, даже нельзя ими гребсти. Что-то делать нужно. И смотрит, он спокойно лежит. Он спокойно спит и говорит, тебе что, дела нет до того, что происходит сейчас. Он встал и запретил. И все стихло. И убоялись они. Убоялись они то же и с нами может происходить. Мы порой пытаемся, и иногда что-то приходит, какая-то проблема, и мы вроде бы, Боже, благослови, но сами идем своим путем. Боже, благослови, но сами решаем своими физическими или какими-то силами, или каким-то путем, который был уже в нашей жизни происходил, и мы думаем, что таким же самым манером мы это можем исправить. И когда мы заходим в тупик, когда казалось уже все, мы бессильны, мы бессильны, что что-то сделать, тогда мы просто останавливаемся и также говорим, тебе что нет дела до нас? Мы погибаем, мы погибаем, мы потом начинаем каяться и говорить, что мы смотрели своими глазами, мы смотрели, как мы можем по-человечески это сделать. Но ты есть наш Господин, ты есть тот, который нас привел, ты есть тот, который даровал нам эту мудрость, даровал нам эту свободу, Бог мой. И сейчас благослови и дай нам понимание и разумение. Я помню ту историю в Ветхом Завете. Мы все ее помним, кто читает Писание. Когда народ израильский, Бог вывел его в пустыню. И совершая, он не просто его вывел И мы знаем, что прежде чем он его вывел Он им показал свою силу и свое могущество Что нет иного и нет другого Кто бы мог бы его оставать Когда происходили все эти казни в Египте И как-то волхвы Что-то могли что-то делать Эти чародеи, волшебники Но все равно последнее слово было за Богом И мы помним, Моисей поднялся на гору И его не было долгое время И что народ? Что народ? Сразу корону его нет, мы не знаем, где он. Все. Делай нам Бога другого. Сделай нам Бога другого, чтобы он и шел впереди нас. Это может быть бывает и с нами. Когда мы, может быть, долго молимся за какую-то молитву, за какую-то нужду, но нету, казалось бы, ответа. Нету, казалось бы, ответа. Но Бог все знает. Он все знает. Может быть, это тот какое-то определенное испытание, чтобы посмотреть. Посмотреть на наше состояние, насколько мы доверяем Ему. Насколько мы способны доверить Ему свою жизнь. Что мы не просто говорим, я доверяю тебе. Я доверяю тебе, я пошел за тобой. Но также, чтобы до конца стоять твердо в этой вере. Я помню такую ситуацию, даже мы ехали вот с Андреем мы ехали еще у меня тогда был такой Жигуль, и надо было по его делам мы ездили эх, в Одессу ездили в Одессу с Николаем поехали уже возвращаемся назад возвращаемся назад и такое ну вот она ехала ехала и просто перестала ехать еще и подборку ну я как вроде бы так ну что-то же знаешь, как там крутить, как там делать. Давай, полез и все жаклеры перечистил. Кто у кого там знает, эти карбюратор весь перебрал, снял, его соединил. Трамплер вытащил, который искру дает все контакты, почистил, попереставлял. Вроде бы все сделал, что знаю, все, искра есть. Все есть, и искра есть, и в бензине бак есть, и все. А она не заводится, и уже сел аккумулятор. И мы уже стали что делать? Мы говорим, давай уже будем поворачиваем в сторону с горки, потому что уже все... Встали, прежде чем поворачивать, помолились о Богу, воздали Ему славу, попросили прощения, толкнули ее, думаем, ну все, и все равно, как вот Миша говорил, и все равно была такая мысль, ну не заведется, что там в круче ее и оставим. И слава Богу, Бог милостив, Бог милостив к нам, как бы мы вроде бы знаем все, что делать, вроде бы э, это не первая такая ситуация в моей жизни, когда машина глохнет, и какие-то я знаю все причины, и оно все это работает, все это есть, но тем не менее, пока мы не помолились, мы не поехали дальше. Мы там пробыли, я не помню, какое-то время, но Бог совершил свое чудо, и такое, казалось бы, простой бытовой мелочи. И слава Богу Ему за это. И Слово Божье нам говорит, я открою и прочитаю это послание Колосской церкви, третья глава, с первого стиха. Итак, если вы воскресли со Христом, то ищите горнего, где Христос сидит одесную Бога. О горнем помышляйте, а не о земном, ибо вы умерли, и жизнь ваша сокрыта во Христе. И вот Павел нам четко дает понимание, если вы воскресли со Христом, если мы воскресли с Ним, о горнем помышляйте. Если в нашем сердце воскрес Иисус Христос, то наше помышление должно быть о том, чтобы Он хотел от нас. Чтобы Он хотел от нас видеть, чтобы каковыми Он нас хотел бы видеть. И написано о горнем помышляйте. И Слово Божье говорит, что если мы отдадим Ему все свои нужды, все свои проблемы, ибо Он печется нас, порой мы, может быть, и ничего не сможем сделать, но мы отдали Ему, не беспокоимся об этом. И Он решает. Она сама решается, проблема сама по себе. И ты только потом видишь, как это чудно происходит, как это чудно происходит, что ты даже, казалось, не приложил никаких усилий к этому, никаких действий к этому не приложил. Просто отдал как ты сказал, Боже. Ты печешься обо мне, я отдаю это в твои руки. Слава Богу! Слава Богу за то, что Он воскрес! Слава Богу за то, что Он нас воскресил, будучи мертвым, как Писание говорит, по грехам нашим и преступлениям нашим. Но Он даровал нам эту победу, даровал нам это воскресенье, чтобы мы могли понимать и разуметь, и не разочаровываться в это время, особенно в те обстоятельства, которые сейчас происходят в нашей стране. Потому что мы слышим, многие, кто не верит в Бога, они говорят, где же ваш Бог? Где же ваш Бог? Но мы знаем, где Он. Он на небе, и Он все видит, и Он все контролирует. И поэтому Он являет славу. Он хранит нас, Господь. Он хранит нас и Он защищает, чтобы мы, мы жили, чтобы мы радовались, чтобы мы могли прославить Его, и чтобы мы могли трудиться и кому-то делать добро, кто нуждается в этом. Давайте поблагодарим Его за Его милость и за Его любовь к нам.